Вы на канале Алибана, меня зовут Диана. И сегодня я хочу рассказать вам про две своих новых покупки. На самом деле я даже не могла представить, что я их когда-нибудь приобрету. Речь идет про два вот таких, типа мужских аромата от бренда Alchemist. Это турецкий бренд, который, как я понимаю, специально делает продукцию для ритуаля. Каждая штучка в ритуале стоит в районе 550 или 500 рублей. Короче, вот что-то такое. Вообще в серии 4 аромата. Есть еще голубенький после дождя и самый популярный синий гербарий. Вот гербарий я тоже хочу купить, но почему-то в этот раз не стала. Он пахнет, насколько я понимаю, миндалем и какой-то такой ванилью, что-то какое-то облачное ощущение должно создаваться. Но я выбрала два аромата. Вот этот вот черненький. Он на самом деле, по-моему, не позиционируется как мужской. Здесь написано, что это парфюмерная вода для женщины. Стоит он в женском отделе. Но на самом деле для меня, я уже попробовала, естественно, для меня это запах пены для бритья. Пены для бритья или комнаты для копчения мяса или рыбы. Но я сейчас подробнее расскажу про него и про свои ощущения от него. Я уже успела его немножко поносить. Не уверена, в принципе, что буду продолжать носить его и дальше. Но пусть пока остается. И второй, вот этот вот кожаный плащ, он мне понравился, честно говоря, наверное, побольше. Но он прям называется мужским. И, в принципе, если его наносить не на кожу, он действительно пахнет мужским парфюмом. Причем не самым таким дорогим. Хотя, надо сказать, что вся серия пахнет довольно неплохо. И интересно раскрывается. И, в принципе, никогда в жизни не скажешь ни по упаковкам. Про упаковки все уже миллион раз говорили, но я просто скажу, что упаковки дорогие. Это не какая-то пластиковая ерунда. Это вполне себе стеклянная такая вот штучка с крышечкой. Крышечка не металлическая, там внутри пластик, но выглядит она, согласитесь, круто. И выглядит это все очень даже прикольно. Вот, забыла, что говорила. Давайте буду про ароматы рассказывать. Вот у этого какая-то очень простая пирамида по описанию. Там черный чай в начале, потом ладан и что-то там, и кожа, что ли. По-моему, да. Но, честно говоря, мне это все пахнет совсем иначе. В начале тут есть то ли бергамот, то ли лайм, зеленый какой-то цитрус. Черного чая я здесь вообще не ощущаю. Никакой заварки, никакого остывшего крепкого черного чая листового для меня здесь нету. Для меня здесь есть коптильная комната с ягодами, потому что здесь есть вот этот деревянный, древесный, прям такой сильно древесный запах, но он кисловатый. И вот такое ощущение, что действительно это какое-то место, где обычно коптят продукты, без продуктов, да, без мяса, без рыбы, но вот само помещение вот пахнет именно так, и где-то там хранятся вот эти вот ягоды можжевельника или какой-то, я не знаю, клюквы, которую добавляют при копчении, чтобы появился вот этот вот немножечко пряный, кисловатый запах. Вот это про это. Есть и чувство немножечко чего-то хвойного, то есть это похоже на какое-то масло хвойного растения, но это не кедр и не ель, может быть какая-то сосна, не знаю. Ладана я здесь тоже не ощущаю как такового, но вот это вот ощущение места, где коптят, оно есть. Давайте спишем это на ладан. И здесь есть пряная нотка, такая прям очень остро пряная, похожая на корицу или похожая на мускатный орех, может быть.
но не в мыльную сторону, а вот именно в острую сторону. Это пахнет действительно для меня пеной для бритья. Причем не дешевой пеной, не жилетом вот эти вот, которым из тюбика поливают, а это прям вот может быть какое-то мыло, я не знаю, такая вот кисточка, и вот так вот взбивают, и потом вот наносят. Вот как-то так. А потом каким-нибудь острым ножом кожаным вот так вот проходится по всему лицу. То есть даже не какой-то там розовый или синий бритвой за 100 рублей, а каким-то лезвием. Ну и все. Мне больше нечего сказать про этот аромат. Я не знаю, почему это называется Fireplace. Я не понимаю. Для меня это Fireplace может быть только в значении коптильни. Ну, в принципе, почему нет? Он прикольный. На самом деле он прикольный. Он не дешевый, он не раздражающий. Им вполне можно пользоваться, если только вы на себе можете выдерживать подобные ароматы. Потому что я пока не решила. Он свежий, да, ну не в значении, что это какая-то морская вот легкая штучка. Нет, это зеленый аромат, который не вызывает головокружение, он не вызывает головной боли, он не раздражает, он там не давит на виски, ничего этого нету. То есть это что-то пряное. Вот сейчас больше пряности начинает появляться. То есть он с течением времени приобретает все большую пряность и все большую кислинку. Там прям расцветают вот эти вот можжевеловые сады. Кстати, знаете, я что подумала? Вот я сказала про какую-то хвойную нотку, а это же может быть можжевельник. Это могут быть и ягоды можжевельника, и сам можжевельник. Можжевеловое масло же бывает, наверняка бывает. Вот мне кажется, это оно и есть. И при вдыхании, кстати, мне становится немножко горько. Прям вот, как если полынь в себя вдохнуть. Прям вот сухую полынь. Вот тут нет запаха полыни, но здесь есть вот это ощущение горечи какое-то. Интересно. Я здесь как будто бы даже чувствую лаванду, что ли. Короче, это фужер какой-то. Вот, наверное, так. Как лучше. В принципе, он мне нравится. То есть я не могу сказать, что это прям какая-то грандиозная парфюмерия для меня, что я буду этим пользоваться каждый день, или что я буду в нем засыпать и просыпаться. Но под настроение вполне да. Насчет погоды не скажу, мне кажется, сейчас осень, да, сейчас влажно, и мне кажется, он вполне подходит под эту погоду, но я, конечно, бы его очень хотела попробовать в жаре, потому что он может выдать не вот эту вот холодную какую-то такую ноту, а мне кажется, он может немножечко больше уйти в пряность, тогда это будет прям такой, может быть, настоящий чай с пряностями, не знаю. Ну вот так вот. И второй, вот эта вот прелесть, кожаный плащ, он стоит вроде как в мужских отделах. И он, как ни странно, намного более сладкий, чем вот этот. То есть он прям действительно, здесь табак, здесь есть кожа. Тут вот, кстати, пирамида как-то побольше. Мне кажется, здесь есть ваниль, может быть амбра, ну что-то такое, в общем, сладкое и немножко пыльное. Сейчас нанесем. Вначале какой-то коньячный аккорд. Вот именно не спиртовой старт, а вот именно какой-то вот выдержанный такой мужской напиток. Короче, для меня здесь какая-то замша, это не кожа, это замша, посыпанная ванилином, наверное, вот как-то так. Бывает, когда замша, знаете, вот она прям крошится, вот ты переворачиваешь какое-то изделие,
а вот эта вот внутренняя кожаная часть, она немножко крошится. И вот как будто бы вот эта крошка смешалась с ванилином, с ванильной крошкой и дала вот такой вот аромат. Здесь есть, наверное, табачный лист. Вот именно, знаете, не когда табак какой-то дымный или когда он какой-то, не знаю, томный. Нет, здесь вот как будто бы, ой, здесь как будто бы есть табачный лист зеленый. Ну и ванилька какая-то, прям, знаете, очень такая явная, но не раздражающая, не дешевая. Вот еще раз хочу сказать, что ни один из этих ароматов, даже после дождя, хотя он мне, в принципе, наверное, меньше всех интересен, не пахнет дешево. Ну вот не пахнет это какой-то вот этой парфюмерии с перехода. Это все, в принципе, довольно достойные ароматы. И мне кажется, если он подходит человеку, да, по настроению, то он будет звучать очень круто, очень достойно, и никто в жизни не догадается, что это стоит 500, ребята, рублей. Вот здесь, может, какая-то, знаете, пыльца есть. То есть я не чувствую здесь ничего цветочного, я не понимаю, откуда эта сладость. Может быть, из стручков ванили все-таки это сладость. Но вот такое ощущение, что действительно есть какая-то цветочная, ядовитая немножко пыльца. Ядовитая в плане аллергичности. Это какая-то пыльца, которую ты, когда вдыхаешь, начинаешь чихать. Может быть, это пыльца лилии, например. Ну, вот с ним я бы походила подольше. Вот это, мне кажется, больше подходит под такое ориентальное настроение. Это как, я уверена, что это восточный запах. Сейчас я проверю, но, по-моему, так и восточный кожаный, да. А его нужно попробовать будет в жару, однозначно. Сейчас он будет выдавать более вот эти вот пыльные нотки, больше замши какой-то, больше вот небольшой такой... небольшой пыльцы, которая будет оседать в носу. А в жару, мне кажется, он станет еще более сладким и еще более, ну, таким, знаете, интересным, короче. Так странно руку держу, да? Ну ладно. Он, короче, какой-то посложнее, чем вот тот предыдущий. Наверное, это связано с его пирамидой, которая там в раза в 3 больше, чем вот у того черного. Короче, вот этот не пахнет ни пеной для бритья, ни мужчинами, ни каким-нибудь аксом за 200 рублей. Вот этот пахнет. Хотя вот это женский, а вот это типа мужской. Но вот это вот однозначно можно посоветовать и мужчинам, и женщинам. Вот им я точно буду пользоваться. Я хочу его разносить. Мне очень интересно, как он будет звучать в жару. Вот это под настроение. То есть это должно быть что-то очень легкое, это должна быть какая-то встреча с давним знакомым, это может быть какая-то прогулка по Волге или прогулка, я не знаю, по какому-то очень ветреному месту. Не что-то такое романтическое, не что-то такое тайное, не свидание, нет, это вот что-то такое, когда ты куда-то бежишь, тебя куда-то тянет, и ты должен что-то сделать. Вот это вот про это. Вот этот аромат мне просто нравится. Наверное, нужно будет всю следующую неделю с ним и походить. Ну вот, такой обзор новиночек моих бюджетных. Надеюсь, вам понравилось. Если понравилось, то хорошо.